Вон какой дождь идет. Каждый день поливает. Даже огурцы одну форточку только открыли. И помидорам одну форточку открыли. Сегодня опять сказали, весь день будет дождь. Ну, картошки хорошо с капустой, морковки, свекли. А вот чеснок у нас вон желтеет скоро. Но еще не выпрямились головки семенного. Вот. Надо бы уже его таскать, наверное. Он же у нас гнить начинает. А лук, вот здесь вот хорошо видно, ложится. Но пока ботва у него чистая. А перона спороз моментально может налететь в одну ночь. Такой у меня тут лилии срезала, а то их от дождя попортит, наверное. Такой дождик шумит. Сиди, чубасик, сиди. Вон там у бани лежат кусты красной смородины. Старые кусты мы решили убрать, а молодые оставить побеги. А то на них уже мелкая смородина. Вот я их принесла сюда, потом здесь буду их щипать. Но не сегодня. Сегодня дождь. Вон котлок положила.